Здравствуйте. Меня зовут Игорь Новиков. Так уж сложилось исторически, что родился я в городе Киеве, в городе Героя, 28 декабря 1977 года. Собственно, откуда вот взялось это все поэзия? Странное дело, все началось только с изучения и с мелодикламирования знаменитых вещей других поэтов. Просто хотелось когда-то в детстве, очень много в юношестве, блеснуть перед дамами, и вот, заучивая стихи Маяковского, Пушкина, Есенина, как-то мне задали вопрос «А тебе слабо самому?» Оказалось, не слабо. И, собственно, первый стих, с которого я хочу начать, это... Своими корнями он. Ну, не в таком далеком, лет 10-15 назад, когда я начинал писать, я нашел его, он был закончен, и закончен совсем недавно. Но ведь вот в чем незадача. Все, что мы пишем, по сути, я думаю, что э, про мужчине говорит сейчас, которые не лишены были романтизма, посвящается иногда зачастую все женщинам. Так уж сложилось, как ни странно. Итак, все в женщине прекрасно. И даже то, что хаем понапрасну, венцо ее бывает красоты. Как неразлучные розы и шипы, колючки с кактусом, или томатный сок с осадком, все это порознь выглядит довольно гадко, но лишь соединив одно с другим, расплавив доброе и плохим, мы видим то, что радует мужчин и не дает покоя им. Но женщины, вы пламя и вода. За вами мы идем туда, откуда часто нет возврата, и очень горькая расплата постигнет каждого из нас, кто хоть с одной не сводит вас. Так что же делать? Может быть, совсем не стоит вас любить? Но как же с этим дальше жить, Кто не сможет объяснить. Средь тысяч ваших глаз бриллиантов, среди лабиринтов из интриг, Блуждают души дуэлянтов, Которых враг любви настиг. Неведомым покой забвенья И не желают вечно жить, Одно лишь в их сердцах стремление — Прийти, увидеть, полюбить. В таком половозрелом возрасте, как ты начинаешь что-то писать уже, э, начинаешь думать, что ну вот, если ты будешь все писать про женщин и у женщин тебя любви, значит тут, э, просто вообще не сумасшедшим человеком, потому что об этом пишут все. Задаешь вопросом, а смогу ли я написать что-нибудь философское? Ну, или там задаешь себе вопрос. И скажу, вам, странно, но иногда э, в момент единения э, с костром... Э, Странное, наверное, да, сравнение, но вот когда сидишь э, и вот на, возле тех вещей, на которые можно наблюдать вечно, да, как, как, как и такой, как работает другой человек, ну и что-то еще. И вот, в принципе, я философию какую-то там попытался извлечь из недр своих. Подарите мне только внимание, уделите хотя бы свой миг, чтобы найти мы могли понимание среди прочитанных тысячи книг. Хоть по образу каждому нашему не наложена жизнь и печать, очень просто и близком общении, кто есть кто, без напруга понять. Не хочу я любить в одиночестве, ведь любовь — это просто игра, где друг другу обещаны правила, от которых не расходит с ума. Я надеюсь, вам тоже понравится быть со мной, самими собой, и затем не придется нам каяться за те предстоят бой. Отвергать я не стану сомнения, если дружбу вам трудно принять. Значит так, предначертано временно. Значит время наступит, стоит в, в жизни каждого мужчины, который не решен в принципе основных своих функций, да? хотя бы у моральных и этических возникает какой-то момент женщина, которая становится его музой, которая становится его Э, идолом, возможно, потому что поклоняясь э, и э, любя, мы созидаем. За что им огромное спасибо, собственно, женщинам всем спасибо. Ну вот возник на эпохе вот такой вот радостной влюбленности, стих. А, собственно, как и Александра Сергеевича Александр Пушкина, который посвящал свои стихи неизвестной, хотя говорят, что это была Анна Керн, ну, предположим, что у него была еще известнее, чем она, собственно. Тебе, цветущий, с запахом весны, Идущий твердой поступью шагая, Не знающий ни страха, ни тоски, Улыбкой юной, улыбкой нежной юность не скрывая, Тебе, в глазах которой радуги цвета, В их глубине все тайны мирозданий, они способны нас сводить с ума и возносить на небеса страданий. Тебе, в чем образе художника рука, а тонкость свиньи поражает простотою. Чь... Твой голос в тонкой нитью паука, типа манящим тембром, увлекает за собой. Вот так вот мы потеряли голову. Но хорошо, что не рассудок, иначе бы потеряв все одно и другое, мы бы перестали. Еще один маленький момент философинки. Дальше, обещаю, будет много смешного. Это так я думаю. Надеюсь, вам так тоже покажется. Ну, вот, в общем, в один из моментов, когда мы уже все становимся такими взрослыми, и нам начинают говорить, вот ты сделай это, то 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 И это моя такой знак протеста людям, которые постоянно нас принуждают что-то делать, потому что они хотят ну, как бы подчинить на своей воле. Мир полон эгоистов, об Я тоже. Кстати. Перестаньте мне давать советы. Перестаньте говорить, как жить. Не на все хочу я знать ответы по течению прямо и желаю только. Не сулите счастья, горы золотые, не хвалите часто, просто за глаза. Ведь порой бывает, что слова простые ранят чуть сильнее, чем дела. Я себя обманывать не стану, мне так сложно кривду говорить. Я поверю вашему обману, даже если с этим будет трудно жить. <звук> ну и наконец подошел момент, когда все-таки мы иногда ощущаем некоторую разочарованность в объектах влюбленности, когда наш весь романтический карточный мир рушится от легкого дуновения некоторых сомнений. Да, так вот, вот такой вот, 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 вот он мир, он... он разнообразным, разнообразным. За это ему честь и хвала. Спасибо, что мы живем. Это не реклама фирма, фильма. Спасибо, что живой. Ну так вот, так оказалось. Вот как-то сидя на кухне, мне захотелось уязвить, что ли. Хотя делайте сами. Сигарета, рот в стакане, мысли по спине ползут. Кто ты? Что ты? И откуда вот такие, как ты, берут? Созидая, разрушаешь, отдавая, не даешь, Предлагая, забираешь, Правду скажешь, то лжешь. А я в тебя давно не верю и, наверное, не люблю. Просто в чем-то понимаю и из за странности ценю. Это ж надо так приблизить, чтобы снова оттолкнуть. Нежно, искренне возвысить, И затем коленкой пнуть. От такого садомаза меня мучают порой очень странные вопросы. быть, и сам такой. <плес> люблю путешествовать и люблю вот получилось так, иногда вот, вот, иногда получается очень неудачно впустить в себя мир ощущений и э, я так люблю экспериментировать сразу с разными жанрами написаниями. То есть я не могу сказать, чем я владею: ямбом или хореем. Может, они мной владеют, а может, я ими. Ну, в общем, как-то происходит. Все так незамысловато. И, собственно, я м -м, пытаюсь... То есть, вот, если я что-то вижу, я об этом пишу. Неважно, в каком это стиле. То есть я не подчиняюсь каким-то а, правилам, не подчиняюсь каким-то направлениям. А, во всем только мои мысли, мои ощущения, моя видимость окружающего мира. И вот с одного из своих а, замечательных отпусков, а, из поездок я привез такой стих. Утро. Одиннадцать цифр часов. Душ, зубочистка, поиск трусов. Завтрак, яичница, свежий салат. Кофе без сахара, бодренький взгляд. Велокостюмчик надеть не спеша. учиться на велике к морю душа. Пляж, полотенце, инжир, виноград. В море зашел исключительно рад. Книжка, закладка, страниц круговерть. Хочется жить, чтобы не умереть. Море шумит, пахлава, кукуруза. Вдаль поплыла чуть живая медуза. Взял овощной чебрет и вино. Где-то внутри все запело оно. Хоть и вино-то, по сути, говно. Просто кайфую, не суть, все равно. Тучи закапала. не ухожу. Просто лежу и на море гляжу. Мокрый промокнуть совсем не боится. Где еще можно так уединиться? Солнце к закату. Дорога домой, там ожидает уют и покой, Ужин, вино и запасов достойных, Несколько мыслей слегка непристойных, Вечер, прогулка, безумные лица, Хочется чем-то покрепче напиться, Чтобы пьянить и немного забыться. Ночь покрывал кино на французском, Хочется снов на привычном, на русском, Ах, в голову лезут незваные гости, чтобы промыть дня вчерашнего кости. Все, день закончен, и спать я ложусь. Вдруг где-то в снах я в кого-то влюблюсь. <плес> а, не подумайте, что я там провожу какие-то мега-параллели, потому что Владимир а, Маяковский — это просто светоч. А, но как случайно получилось, я вот так вот перечитываю очередной раз его творчество. Есть у него замечательное такое поэтическое с «Облако штана. И если помните, да, там чего-то хотелось в мужчине, да, для того, что хочется, и а плыли хочется уткнуться в мягкое женское. В принципе, там тоже было окно, собственно, такое же окно пережил и я. Я не хочу сказать, что я копировал, но так уже казалось, что я немножечко она понял, как это. Я не глыба, но вот окунуться в женское мягкое хотелось в тот момент. Ты ушла гулять тогда со мной, а домой тебя привел другой. Видел я высокий силуэт, силуэт перед тем, как ты зашла домой. Так жалею, что открыл тогда окно, чтобы на балконе покрить. Я услышал ваши голоса. Наверху все слышно хорошо. Что душой испытал тот миг, я не пожелаю врагу. Ведь терзал меня совсем не разговор, а моменты тишины нежнее. Горло, горло ком обиды подкатил, стало трудно думать и дышать. Чтобы вашу рутин не нарушать, стал я молча про себя отвечать. Что ж, наверное, суждено было бы не и познать. В этот вечер ты ушла со мной, но вернулся я один опять. Я тебя за это не виню. Обещаний не было дано. Просто ненавижу, что курю. И еще немного плохо. А, продолжая тему путешествий, я очень рекомендую людям, кто, может быть, был в Праге, а может быть, просто людям, кто беззастенчиво и безвозмездно любит пиво, и все эти радужные и э, замечательные ощущения, которые дает ему потребление этого напитка, потому что это делать что, конечно, с друзьями, в хорошем, замечательном месте. К сожалению, у нас, конечно, нет таких мест веселых и классных, как в Праге. Но вот, собственно, из Праги я привез такое стихотворение, которое, наверное, после шестой... Да, после шестой бабушки. Э, не подумайте, что именно нужно одеваться, но я думаю, что просто нужно войти в эту ауру, войти в это состояние, чтобы почувствовать, как же это на самом деле. Я в Праде был, мы пиво пил. Не только по усам оно стекало, лишь только первый ты -то бокал употребил, как тут же очень хочется направо. Хоть я не кот ученый, что с цепи и сказок знаю разных очень мало, так часто бегал я под знаком «пи», что песни Петя отобрала. отобрал. Но я себе сказал, крепись, Егор, пока ты жив и поднято забрала, Пей, сколько влезет, только уговор. Не нужно гадить, не попало. И я сей пакт ничуть не нарушал. Едильничек с петильничком мешал. Но лишь спустя неделю осознал, Прошенностью средства не блистая, скажу, Кто мелок, тот побольше жрал. А кто велик, тот часто и бегал. Да, äh, не стыжусь, что пробовал я в бегах, от барной стойки к комнате заветной. Зато теперь, познал а не на словах, Любовь к пивасу бывает безответной. Многие, наверное, подумают, а как же не прочитать стих на украинском языке? Рит не молит. -то, а, это было тоже корректное питание. Оно будет тоже таким а, правильным. Володіючи мовою, отже, маленька розповідь, перебуваючи в Карпатах і теж відчуваючи деяку таку романтичну обставини, дуже так несподівано написались ці строки На відстані, майже поруч, такого не траплялося зі мною. Я навіть відчуваю погляд твій. Мені маячить звідусіль тобою, заполонила ти собою навіть сон, і в ньому обходиться без тебе. Куди подітися від цього от резон, Мені не допоможе навіть в цьому ребе. Та я до на не піду, бо я не маю хисту до євреїв, там треба мати зрізану єуду та розум Соломона, що правледю. А от якби пошив я на Кавказі, тримаючи кінжала в руці. Тоді б я показав у тій заразі, що і Джагиби теж не молодці. Та я, звичайний, український хлопець. Я мрію про кохання, як і всі. Чому таке трапляється зі мною, звідкіля беруться ці страхи? Можливо, це шахі моєї долі, і я як корабель пливу в житті. А може, це запаморочення волі. І в цьому вона лише тільки. и напоследок, я не подготавливал большие свои все записи. А, совершенно недавно, а, находясь в машине, я ожидал человека, мне пришлось ждать очень долго. И я люблю смотреть, наблюдать за людьми, то есть находясь в машине, ну, как бы, ну, понятно, не потому что ты сидишь как в засаде, да, как хлеб Жиглов, Володя Шарапов, но вот а, какая-то такая вот таинственность в том, что тебя не видят, а ты можешь видеть все и всех а, слегка возбуждает. Ну, особенно не, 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 не то, что вы подумали, а именно мозг на создание каких-то э, некоторых вещей. И вот я увидел девушку, имя которой мне неизвестно, собственно, как и вам всем. И, да, собственно, имеет значение, как ее зовут, просто вот ее э, пышности, ее некоторой нелепости. Э, ну, в общем, и все ее вот такой вот красоте посвящается маленький стих. Увидев женщину решил. Готов простить ее нелепость. За этот бюст и все прощу. Хоть не приступен, словно крепость. Изгиб спины, невинный трепет, походка плавная, слегка. Как качка юнгу моряка, меня заставила смущаться ее чуть бритая нога. Так платье нежно трепыхало, желая высвободить плоть. Оно, как страсти, обахало, кутюром создано на зло. И так спокойно, словно иней, на ней с роскошеством теней Пылал двухдневный макияжик, крича о скуке будних дней. В нее влюбиться очень просто и пригласить в салон Берней. Но я как призрак Калиостро, с машиной наблюдал за ней. Что вы хотите еще раз Спасибо, Игорь Новиков. Сегодня читал для вас свои стихи. Спасибо за внимание.